Божественное исцеление, омоложение печени. Сам Господь Бог постоянным потоком вливает в меня колоссальной силой новорожденную юность. Сам Господь Бог постоянным потоком вливает в меня колоссальной энергии новорожденную юность. Божественно, минуя все пройденные промежуточные этапы развития, я сразу рождаюсь новорожденно юной, божественно здоровой, несокрушимо здоровой. Сам Господь Бог вливает в мою печень колоссальной силы, животворящую божественно новорожденную юность. Божественно, минуя все пройденные промежуточные этапы развития, печень сразу рождается новорожденно-юная, божественно-энергичная, божественно-здоровая, нетронутая жизнь. Сам Господь Бог передвигает время сквозь меня из даты моего рождения в будущее с огромной скоростью. Я быстро возвращаюсь в пройденные этапы развития. Божественно минуя все пройденные промежуточные этапы развития, я сразу рождаюсь новорожденно-юной, божественно-энергичной, божественно-здоровой, несокрушимо-здоровой. Сам Господь Бог передвигает время из даты моего рождения сквозь мою печень будущее с огромной скоростью, 50 раз быстрее реально текущего времени. Печень быстро возвращается в пройденные этапы развития. Божественно минуя все пройденные промежуточные этапы развития, печень сразу рождается новорожденно юная, божественно здоровая, идеально здоровая. Господь Бог все более энергично помогает мне с яркостью молнии помнить, чувствовать мою новорожденно юную, божественно здоровую, нетронутую печень. Господь Бог постоянным потоком вливает в мою печень колоссальной силы, колоссальной энергии, новорожденную юность. Божественно минуя все пройденные промежуточные этапы развития, печень сразу рождается новорожденно юная, божественно здоровая, божественно энергичная, божественно сильная. Печень сразу рождается новорожденно юная, сразу рождается новорожденно юная, божественно правильное внутреннее строение печени. Печень сразу рождается новорожденно юная, божественно правильной формы, божественно правильной величины. Я стараюсь это как можно глубже осмыслить. Печень сразу рождается новорожденно юная, идеально правильной, божественно правильной величины. Печень сразу рождается новорожденно юная, божественно правильной, идеальной формы, правильная печень. Сразу рождается новорожденно юное, божественно правильное внутреннее строение печени. Все ткани печени сразу рождаются новорожденно юные. Все ткани печени сразу рождаются новорожденно юные, новорожденно свежие, божественно свежие, нетронутые жизнью. Сам Господь Бог вливает в мою печень колоссальную, божественную, святую, творческую силу. Печень резко активизируется, резко усиливается, резко активизируется, резко усиливается печень. Все ткани печени резко активизируются, резко усиливаются. Резко активизируется, резко усиливается желчный пузырь. Резко активизируется, резко усиливается желчный пузырь. Резко активизируется, резко усиливаются желчные протоки. Резко активизируются, резко усиливаются желчные протоки. Вся печень резко активизируется, резко усиливается. Господь Бог постоянным, непрерывным, круглосуточным потоком вливает в мою печень колоссальную, божественную, чистую энергию. Колоссальная, неиссякаемая энергия юности постоянным потоком вливается в мою печень. Колоссальная, неиссякаемая энергия юности постоянным круглосуточным потоком вливается в мою печень. Во всей обширной области печени рождаются крепкие, здоровые, стальные нервы. Вся область печени рождается новорожденно исправно,
прочно спокойно, несокрушимо спокойно. Вся область печени рождается, легкая-легкая, легкая-невесомая. Вся обширная область печени рождается, легкая-легкая, легкая-невесомая. Сильное, могучее богатырское сердце с огромной силой, стремительным потоком гонит сквозь печень кровь. Кровь веселым, радостным, стремительным потоком промывает, промывает, промывает печень, вымывает из печени все соли, все шлаки, все продукты обмена. Сразу рождается новорожденное юное, идеально правильное, божественно правильное внутреннее строение печени. Рождается печень новорожденно чистая, божественно чистая, рождается печень. Рождается новорожденно юное, божественно правильное внутреннее строение печени. Колоссальная новорожденная сила вливается в мою печень. Резко активизируется печень, резко активизируется моя печень. Рождается все более энергично, все более молодая, все более энергично рождается печень. Рождается новорожденно юное, божественно правильное внутреннее строение печени. Господь Бог постоянным потоком вливает в мою печень колоссальную, неиссякаемую энергию юности. Днем и ночью постоянно, круглосуточным потоком в мою печень вливается колоссальная, неиссякаемая энергия юности. Рождается все более правильное внутреннее строение печени. Рождается все более энергичное, все более энергичное, все более энергичное рождается печень. Резко активизируется, резко усиливается печень. А голова все более энергично активизирует, активизирует, омолаживает, усиливает печень. Желчные протоки рождаются энергично сильные, все более энергичные, все более сильные. Желчные протоки все более энергично гонят желчь в двенадцатиперстную кишку. Желчные потоки все более энергично гонят желчь в двенадцатиперстную кишку. Желчный пузырь все более энергично сжимается, сжимается. Желчный пузырь все более энергично, все сильнее сокращается, сокращается. Желчный пузырь все более энергично проталкивает желчь в двенадцатиперстную кишку. Желчный пузырь все более энергично проталкивает желчь в двенадцатиперстную кишку. Желчные протоки все более энергично проталкивает желчь в двенадцатиперстную кишку. Рождается новорожденное юное, божественно энергичный желчный пузырь, желчные протоки. Печень сам Господь Бог вливает колоссальную, неиссякаемую божественную силу. Сам Господь Бог постоянно непрерывным круглосуточным потоком вливает в мою печень колоссальную, святую, божественную силу. Днем и ночью круглосуточно резко усиливается вся печень, резко усиливается вся моя печень, колоссально усиливается, рождается божественно сильная, божественно сильная юная печень, рождается божественно сильная юная печень. Господь Бог постоянным потоком вливает в мою печень колоссальную, божественную, творческую силу, колоссальную, божественную энергию созидания, быстрого развития. Вся насквозь моя печень полностью обновляется. Быстро восстанавливается новорожденное юное, божественно правильное внутреннее строение печени. Я стараюсь это как можно глубже осмыслить. Рождается новорожденное юное, божественно правильное внутреннее строение печени. Рождается печень новорожденного правильного, идеально правильного, божественно правильного внутреннего строения. Во все ткани печени вливается колоссальная божественная энергия, колоссальная божественная энергия быстрого созидания, быстрого развития.
Днем и ночью, постоянно, круглосуточно, все ткани печени рождаются новорожденно юные, идеально правильного строения. Вся насквозь печень полностью обновляется. Печень снова, заново рождается новорожденно юная, божественно правильного строения. Рождается новорожденно юная, божественно здоровая, божественно энергичная печень. Рождается божественно здоровая, божественно энергичная, божественно сильная печень. Рождается печень божественно правильного внутреннего строения. Я все ярче помню, чувствую мою новорожденную юность, божественно здоровую сильную печень. С божественно энергичной, активной помощью я все ярче помню, чувствую мою новорожденную юную, божественно исправную, божественно здоровую юную печень. Рождается божественно исправная, новорожденно исправная, новорожденно исправная юная печень. Рождается все более энергичная, все более сильная печень. Сам Господь Бог постоянным, непрерывным, круглосуточным потоком вливает в мою печень колоссальную, святую, божественную силу. Вся печень днем и ночью постоянно, круглосуточно, резко усиливается вся печень. Резко усиливается желчный пузырь, резко усиливаются желчные протоки. Желчный пузырь все более энергичен, со все большей силой сокращается. Желчный пузырь все сильнее, все сильнее, все сильнее сокращается, проталкивает желчь в двенадцатиперстную кишку. Желчные протоки все сильнее, все сильнее, все энергичнее проталкивает желчь в двенадцатиперстную кишку. Вся печень резко активизируется, резко усиливается, резко активизируется, резко усиливается печень. Во все ткани печени Господь Бог постоянным потоком вливает колоссальную божественную энергию развития, быстрого созидания, быстрого развития. Идет все более энергичное, все более быстрое развитие всех тканей печени. Все ткани печени резко активизируются, резко усиливаются, быстро развиваются. Все ткани печени рождаются новорожденно цельные, божественно цельные. Вся печень целом рождается божественно цельная, новорожденно цельная. Все ткани печени быстро энергично развиваются. Все ткани печени рождаются новорожденно свежие, новорожденно цельные, новорожденно свежие, новорожденно цельные, новорожденно свежие, новорожденно цельные. Вся печень рождается новорожденно исправная, божественно исправная, божественно исправная. Все ткани печени рождаются божественно сильные, божественно энергичные. Рождается божественно исправное внутреннее строение всех тканей печени. Рождается божественно идеально правильное внутреннее строение всей печени в целом. Быстро рождается божественно исправное, идеально исправное внутреннее строение всей печени в целом. Вся печень в целом рождается божественно правильного, идеально правильного, новорожденно правильного внутреннего строения. Печень быстро и энергично восстанавливает свою новорожденно правильную внутреннюю структуру. Свою новорожденно правильную внутреннюю структуру печень восстанавливает в 50 раз быстрее реально текущего времени. Печень снова заново рождается, новорожденно юная, божественно исправная, божественно здоровая, божественно здоровая рождается печень. Рождается новорожденно юная, божественно сильная, божественно здоровая рождается печень. Я все ярче помню, чувствую мою новорожденно юную, божественно энергичную, божественно энергичную, божественно сильную печень. Я все ярче помню, чувствую мою новорожденную юную, божественно здоровую, энергичную печень, божественно здоровую, энергичную печень. Господь Бог постоянным потоком вливает во все системы организма колоссальную, неиссякаемую энергию новорожденной юности.
Все системы организма резко активизируются, резко усиливаются. Все внутренние органы резко активизируются, резко усиливаются. Все внутренние органы все более энергично активизируют, омолаживают печень. Из всех внутренних органов колоссальной силой неиссякаемая энергия жизни вливается в печень. Из всех внутренних органов, из всех систем организма колоссальная неиссякаемая энергия жизни вливается в печень. Колоссальной силой неиссякаемая энергия жизни вливается в печень. А голова все более энергично активизирует, усиливает печень. Во все мозговые механизмы, управляющие жизнью печени, Господь Бог вливает постоянным потоком колоссальную, неиссякаемую, божественную силу. Все мозговые механизмы, управляющие жизнью печени, резко активизируются, резко усиливаются. Все мозговые механизмы, управляющие жизнью печени, резко активизируются, резко усиливаются. В нервы печени вливается святая божественная крепость, святая божественная сила, святая божественная сила вливается в нервы печени. Господь Бог постоянным потоком во всю мою нервную систему, в головной, спиной мозг, во все мои нервы вливает колоссальную божественную силу. Господь Бог постоянным, непрерывным потоком вливает во всю мою нервную систему, в головной, спиной мозг, во все мои нервы, во всю мою нервную систему Господь Бог вливает колоссальную божественную силу. Вся моя нервная система резко активизируется, резко усиливается. Вся моя нервная система резко активизируется, резко усиливается. Рождается все более крепкая нервная система. Резко активизируется, резко усиливаются мозговые механизмы, управляющие жизнью печени. Во все нервы области печени сам Господь Бог вливает божественно стальную, несокрушимую крепость. Во всей обширной области печени здоровеют, крепнут нервы. Во всей обширной области печени здоровеют, крепнут нервы. Во всей обширной области печени рождаются божественно крепкие, здоровые, стальные нервы. Во всей обширной области печени рождаются прочно спокойные, несокрушимо спокойные, божественно крепкие, стальные нервы. Вся область печени легкая, невесомая. Вся обширная область печени прочно спокойна, несокрушимо спокойна. Вся обширная область печени легкая, невесомая. Вся обширная область печени всегда постоянно прочно спокойна, несокрушимо спокойна. Вся обширная область печени всегда постоянно легкая, невесомая. Сам Господь Бог постоянным потоком вливает в меня колоссальной силы, колоссальной энергии, новорожденную крепость. Я все ярче чувствую себя более энергичным, все более быстрым. Я все ярче чувствую себя человеком все более сильным. Я все ярче чувствую в себе новорожденную юность. Я с яркостью молнии чувствую себя новорожденно юным, божественно здоровым, божественно энергичным, божественно сильным, богатырем несокрушимо крепкого здоровья. Торжественно, несокрушимо крепкого здоровья наполнено все мое тело. Торжественно, несокрушимо крепкого здоровья светится все в моих глазах. Торжествующая сила молодости светится в моих глазах. Богатырское, несокрушимое здоровье, божественно крепкое здоровье светится в моих глазах. Во мне рождается новорожденная юная, божественно здоровая душа. Во мне рождается новорожденная юная, божественно здоровая душа.
во мне рождается божественная, всепобеждающая сила духа. Резко активизируется, резко усиливается мое мышление, резко возрастает сила моей мысли. Каждая моя фраза о печени сразу быстро материализуется. Каждая моя фраза о печени обладает реальной силой материализации, колоссальной силой материализации. Все, что я говорю о своей печени, тотчас же материализуется. По закону причины и следствия, каждая моя фраза о печени тотчас материализуется. Я все ярче помню, чувствую мою новорожденную, юную, божественно здоровую печень, божественно правильного внутреннего строения юную печень. Я с божественно энергичной помощью, с яркой молнией помню, чувствую мою новорожденную, юную, божественно сильную, божественно энергичную печень. Я все ярче помню, чувствую мою новорожденную юную печень, идеально правильного, божественно правильного внутреннего строения, идеально правильного, божественно правильного, новорожденно правильного внутреннего строения. Рождается печень божественно правильной величины, рождается печень божественно правильной формы, рождается печень идеально правильного, божественно правильного внутреннего строения. Рождается желчный пузырь идеально правильной, божественно правильной формы. Рождается желчный пузырь божественно правильной величины. Рождается желчный пузырь божественно правильной величины. Рождается желчный пузырь божественно сильный. Божественно сильный. Рождается желчный пузырь божественно энергичный. Божественно энергичный желчный пузырь. Рождаются желчные протоки, новорожденные юные, новорожденно сильные, энергичные, сильные. Вся печень в целом резко активизируется, резко усиливается. Сам Господь Бог постоянно, непрерывно резко активизирует, резко усиливает мою печень. Все ткани печени резко активизируются, резко усиливаются. Во все ткани печени, во все клетки печени Господь Бог постоянным потоком вливает колоссальную божественную энергию быстрого развития, быстрого созидания. Вся ткань печени быстро энергично развивается, совершенствуется, быстро энергично развивается, совершенствуется. Вся печень в целом быстро совершенствуется, постоянно непрерывно совершенствуется вся моя печень. Рождается все более энергично, все более энергично, все более сильная печень. Печень все более энергична, все более энергична, все более правильно, все более божественно правильно выполняет в организме все свои функции. Во всем теле колоссальная энергия юности бьет ключом. Во всех внутренних органах колоссальная, неиссякаемая энергия юности бьет ключом. Во всех системах организма колоссальная, неиссякаемая энергия юности бьет ключом. Голова все более энергично, активизирует, усиливает печень. Печень работает все более энергично, работает печень. Печень все более энергично, выполняет в организме все свои функции. Печень все более энергично, с молодецкой удалью, выполняет в организме все свои функции. Печень все более энергично, с молодецкой удалью, выполняет в организме все свои функции. Сильно могучее богатырское сердце с колоссальной силой гонит кровь сквозь печень, гонит кровь стремительным потоком. Кровь веселым, радостным, стремительным потоком промывает, промывает печень, вымывает из печени все соли, все соли, продукты обмена, очищает печень. Рождается божественно чистая, новорожденно чистая рождается печень. Рождается божественно чистая, новорожденно чистая рождается печень. Рождается новорожденно чистая, божественно чистая печень.
Сильное, могучее, богатырское сердце с огромной силой гонит кровь сквозь печень стремительным потоком. Кровь веселым, радостным, стремительным потоком промывает, промывает, промывает печень, вымывает, вымывает, вымывает из печени все соли, все шлаки, все продукты обмена, очищает, очищает, очищает печень. Рождается новорожденно чисто, божественно чисто, идеально чисто рождается печень. Я с яркостью молнии помню, чувствую мою новорожденную юную, божественно чистую, новорожденную чистую печень. Я с яркостью молнии помню, чувствую мою новорожденную юную, божественно сильную, божественно энергичную печень. Я с яркостью молнии помню, чувствую идеально правильное, новорожденно юное, божественно правильное внутреннее строение всех тканей печени, всей печени в целом. Я с яркостью молнии чувствую, снова заново рождается идеально правильное, божественно правильное внутреннее строение печени. Я с яркостью молнии чувствую, рождается новорожденное юное, божественно правильное, идеально правильное внутреннее строение печени. Рождается печень божественно правильной величины, божественно правильной формы, божественно правильного внутреннего строения. Рождается божественно здоровая печень, рождается новорожденно юная, божественно здоровая печень. Рождается новорожденно юная, энергичная, сильная, божественно здоровая печень. Божественно здоровая печень рождается новорожденно юная, божественно энергичная, божественно сильная юная печень. Я с яркостью молнии чувствую свою новорожденную юную, божественно сильную, божественно энергичную печень. Я с яркостью молнии чувствую энергично сильный желчный пузырь. Я с яркостью молнии чувствую энергичное, сильное желчное протоки. Желчный пузырь все сильнее, все энергичнее, сокращается. Гонит желчь 12-перстную кишку. Желчные потоки рождаются все более энергично, все более сильно. Желчные протоки все сильнее, все энергичнее проталкивают желчь 12-перстную кишку. Вся печень в целом резко активизируется, резко усиливается. Рождается новорожденно свежая, новорожденно цельная печень. Я изо всех сил стараюсь как можно более ярко чувствовать. Быстро рождается новорожденно свежая, новорожденно-цельно рождается печень. Быстро рождается новорожденно-свежая, новорожденно-цельная печень. Все ткани печени быстро рождаются новорожденно-свежие, новорожденно-цельные. Все системы организма, все внутренние органы работают с огромной мощностью, с огромной энергией для оздоровления, омоложения печени. Рождается все более молодая, все более юная печень. Печень быстро возвращается в пройденные этапы развития. Божественно минуя все пройденные, промежуточные этапы развития, печень сразу рождается новорожденная юная, божественно сильная, божественно энергичная. Печень все сильнее, все энергичнее, идеально правильно, с молодецкой удалью выполняет в организме все свои функции. Во всем теле колоссальная, неиссякаемая сила энергии юности бьет ключом. Во мне колоссальная энергия новорожденной юности бьет ключом. Во мне колоссальная энергия новорожденной юности бьет ключом. Во всех внутренних органах, во всех системах организма колоссальная неиссякаемая энергия юности бьет ключом. Я все более ярко чувствую себя все более энергичным, все более быстрым. Сам Господь Бог постоянным потоком вливает в меня колоссальную божественную святую силу. Я все более ярко чувствую себя человеком физически все более сильным. Я с яркостью молнии чувствую в себе могучую, несокрушимую богатырскую силу. Я с яркостью молнии чувствую в себе богатырскую, несокрушимую, могучую силу.
Я все более ярко чувствую себя богатырем несокрушимо здоровым, божественно здоровым богатырем могучего телосложения. Печень все более энергично с молодецкой удалью выполняет в организме все свои функции. Рождается новорожденная юная печень все более энергично с молодецкой удалью выполняет в организме все свои функции. Я с яркостью молнии чувствую печень энергично, с молодецкой удалью выполняет в организме все свои функции. Я с яркостью молнии чувствую свою божественно сильную юную печень. Я с яркостью молнии чувствую свою новорожденную юную божественно энергичную печень. Я живу веселее, энергичнее. Господь Бог постоянным потоком вливает в мою печень вечно новую божественную радость жизни. Печень живет веселее, энергичней. Радость, веселье вливаются в печень. Рождается все более веселая печень. Радость, веселье вливается в печень. Рождается новорожденно счастливая, смеющаяся печень. Рождается новорожденно счастливая, хохочущая печень. Рождается новорожденно счастливая, хохочущая печень. Я люблю свою печень нежной, великой любовью. В лучах моей нежной, великой любви весело, радостно оживает печень, восстанавливает свою новорожденную цельность. Все ткани печени весело, радостно рождаются новорожденно свежие, новорожденно цельные. Печень весело-радостно рождается новорожденно-цельная, весело-радостно рождается новорожденно-свежая, новорожденно-цельная, юная печень. Я люблю свою печень нежной, великой любовью. Моя милая печень, нежно-любимая печень, оживай, становись моложе, восстанавливай свою новорожденную цельность, правильное, божественно-правильное внутреннее строение. Я изо всех сил тебе помогаю, моя милая, нежно-любимая печень. Я мобилизую все силы организма, все внутренние органы, системы на оказание тебе постоянной помощи. Я постоянно помогаю тебе, моя милая печень. Сердце постоянным стремительным потоком крови промывает тебя, моя нежно-любимая печень. Сердце, сильное, могучее, богатырское сердце с огромной силой гонит кровь сквозь печень, промывает тебя, моя милая печень, вымывает из тебя все соли, все шлаки, все продукты обмена, очищает печень. Рождается новорожденно чистая, божественно чистая рождается печень. Все мозговые механизмы все более энергично, идеально правильно с колоссальной устойчивостью, идеально правильно управляют жизнью печени. Печень с колоссальной собственной внутренней устойчивостью, энергично, идеально правильно, с молодецкой удалью, выполняет в организме все свои функции. С колоссальной собственной внутренней устойчивостью печень энергично, идеально, правильно, с молодецкой удалью выполняет в организме все свои функции. Своим внутренним зрением я все более ярко вижу свою печень и через 10 лет, и дальше, и через 30 лет, и дальше, новорожденно юный, божественно здоровый, божественно правильного, идеально правильного внутреннего строения. Своим внутренним зрением я все более ярко вижу свою печень и через 100 лет, и дальше, и через 1000 лет, и дальше, новорожденно юной, божественно здоровой, вечно юной, нетронутой жизнью.
Я все более ярко чувствую себя новорожденно юным, быстрым, энергичным, развивающимся, прекрасным человеком. Я все более ярко чувствую себя талантливым, божественно гениальным, божественно здоровым, богатырски здоровым, несокрушимо здоровым, прекрасным человеком. Рождается новорожденно юное прекрасное тело. Я весь насквозь полностью обновляюсь. Я весь насквозь заново рождаюсь, новорожденно юным. Я с яркостью молнии чувствую в себе новорожденную юность, энергичную, неутомимую, новорожденную юность. Я с яркостью молнии чувствую себя божественно здоровым, несокрушимо здоровым, постоянно, непрерывно, быстро развивающимся прекрасным человеком. Своим внутренним зрением я с яркостью молнии вижу себя и через 100 лет, и дальше, и через 1000 лет, и дальше, новорожденно юным, вечно юным, вечно божественно здоровым, нетронутым жизнью. Я с яркостью молнии чувствую постоянную связь с моим Господом Богом. Я с яркостью молнии чувствую, Господь Бог отнес меня к своей группе бессмертных. Я с яркостью молнии чувствую себя святым бессмертным, вечно юным, вечно несокрушимо здоровым. Я есмь.